Сегодня производим техническое обслуживание автомобиля BMW X5. Да еще и в комплектации Competition. Мечта многих жителей этой планеты, особенно за пределами великой страны. Бортовой компьютер сообщил о необходимости замены передних тормозных колодок. Это не должно быть неожиданностью для владельца. Снимаем колесо. Производим демонтаж направляющих пальцев тормозных колодок. Откручиваем суппорт тормозного диска и демонтируем тормозной диск. В избежание посторонних звуков с новыми колодками производим чистку перфорации. Сборка производится в обратной последовательности. Установили тормозной диск, прикрутили передний суппорт, установили тормозные колодки, фиксировали разжимную пружину направляющими пальцами, прикручиваем на место колеса, и вот они уже крутятся. Можно ехать. С первых метров пути не стоит забывать про тракториста. Именно столько километров требуется проехать, аккуратно не нагружая тормоза и, конечно же, не допуская их перегрева.